Так, BMW. Есть успокоитель, метки смотрят вверх. А здесь с этой стороны успокоитель разрушился. Метки смотрят в разные стороны. Был перескок к цепи. Отсюда и стук. Вот она, проблема найдена. Разобрали немножко мотор. Сняли с него головки блока цилиндров после перескока. И вот что получилось. В общем, вот здесь есть отметины. Встреча клапанов с цилиндрами произошла. Отсюда был и стук. В общем, после перескока ГРМ клапана ударились в поршни. Вот так выглядит эта работа.